Клен ты мой опавший, клен заледенелый, что стоишь согнувшись под метелью белой, или что увидел, или что услышал, словно за деревню погулять ты вышел. И как пьяный сторож, выйти на дорогу, утонул в сугробе, приморозив ногу. Ах, и сам я нынче что-то стал нестойкой. Не дойду до дома с дружеской попойки. Там я встретил вербу, там сосну приметил, распевал им песни под метель о лете. Сам себе казался я таким же кленом, только не опавшим, а вовсю зеленым. И, утратив скромность, одуревший в доску, как жену чужую, обнимал березку.